Сегодня жители и гости Бердянского гериатрического пансионата вспоминали молодость. Те дни, когда в каждом парке оркестр играл вальс, а они были полны надежд, сил и уверенности в себе. 18 сентября для них снова заиграл вальс, а также были исполнены другие композиции, которые близки сердцу людей старшего поколения. Такой неожиданный и приятный подарок сделали музыканты Бердянского муниципального оркестра «Азовская чайка» всем участникам праздника «Концерт дружбы». Поздравить собравшихся с праздником приехала и заместитель директора департамента соцзащиты Запорозької облгосадміністрації Вікторія Герасименко. Свято проходить першочергово в вашому закладі. І, звичайно, хочеться, щоб воно проходило щороку. А также запорожцы-ликвидаторы аварии на Чернобыльской атомной электростанции. Отдав дань уважения людям старшего поколения, ветераны-ликвидаторы отправились на открытие реконструированного в Бердянске памятника ликвидаторам аварии на Чернобыльской атомной электростанции. Мы защищали вас от мирного атома, который в тот раз надел военную форму. Но мы работаем, рук не складываем и чего и вам желаем. В Запорожской области работают 11 госучреждений интернатного типа, в которых проживают люди, нуждающиеся в социальной опеке. Чтобы принять участие в большом ежегодном торжестве, которое сегодня проводили в гериатрическом пансионате, в Бердянск приехали подопечные большинства таких домов-интернатов. Мероприятие было приурочено ко Дню пожилого человека, который отмечают 1 октября. Но в этом году его решили провести несколько раньше, пока стоит теплая погода и подопечные пансионата могут насладиться праздником на открытом воздухе. С утра сюда приехали гости из Черниговского, Кировского и Михайловского районов, а прибытие остальных ожидали в ближайшее время. К слову, праздник стал не только местом для общения. Все его этапы сопровождал соревновательный дух. Желающие приняли участие в соревнованиях по шашкам, шахматам и домино. В программе также были предусмотрены шуточные состязания, конкурсы кошеваров и песенных исполнителей. А для тех, кто не мог принять активное участие в командных забавах, организовали концерт. Свои лучшие композиции зрителям представили вокальный коллектив Бердянского гериатрического пансионата «Гармония», вокальный ансамбль «Мрия» и другие.